Здравствуйте, Bonjour Вероника. Véronica, Здравствуйте. bonjour. Значит, вы можете мне Pouvez-vous vous сказать, présenter сколько вам votre лет, где âge, вы vous живете, как vivez, вы votre работаете? profession? Да, меня зовут Je m'appelle Вероника, мне Véronica, j'ai 33 33 года. ans, Живу я в je vis en Украине, в Ukraine, городе dans la Одесса. ville d'Odessa. На данный момент En ce я moment, je travaille работаю HR, HR, ressources humaines, занимаюсь dans трудоустройством une людей, ищу compagnie de работу. construction. Пока это моя C'est основная mon travail работа, но principal, дополнительно я ищу mais работу aussi je как travaille comme modèle. но это очень много лет на Ça самом fait деле, beaucoup потому d'années что en я fait. просто, скажем так, не бросаю это Je занятие, n'ai pas arrêté ce travail parce que ça rapporte de l'argent, je suis habitué. на заказах, на рекламу различных, Oh, и j'ai des работаю demandes pour faire еще des на réclames, страховке. donc c'est un travail additionnel et je le conserve. Окей. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Would you follow? Значит, Donc vous avez toute votre vie vécu à Odessa. Это ваш родной C'est город? votre ville natale? Да, всю Oui, жизнь я toute ma жила vie, je здесь, suis né здесь родился. et j'ai vécu toute ma vie à Odessa. Окей. И когда война Quand la guerre a началась, commencé, вы не хотели vous n'avez pas изменить voulu partir à свою l'étranger? Нет, я не Non, хотела je n'ai pas уезжать voulu никуда, partir потому что parce здесь que ici, en principe, j'ai mon работа, travail. слава богу, работа Dieu есть, merci, j'ai un travail. где жить тоже J'ai un есть, endroit pour это vivre. тоже очень Ça важно aussi, c'est important в такое сложное dans время. une période aussi difficile. Плюс вся моя семья Et здесь, aussi, toute ma родители, famille, папа, maman, мама, papa, все toute родственники, ma все famille sont здесь, ici. поэтому мы как-то решили, Donc, on что a décidé будем qu'on va rester, оставаться и, несмотря на peu importe la ситуацию, situation. работать, пока есть On работа, travaille tant qu'il y a du не travail будем никуда et on ne уезжать, part nulle потому part. что привыкла Je работать, suis habitué à travailler. вот, считаю это очень Je pense que важным, c'est très important тоже de зарабатывать gagner de деньги, l'argent. поэтому ехать Alors куда-то, partir сидеть без n'importe où sans работы я не travail, je ne peux могу. pas. Для меня это очень Pour moi, сложно. c'est trop Просто difficile. J'ai поэтому travaillé toute ma vie, решили, donc я подумала, что раз работа je есть, pense que si j'ai du нравится, travail et que c'est bien, оставаться je vais здесь, rester потому что ici. если бы уехала, потеряла бы Parce que si je работу, partais, потом je уже perdrais mon travail в свое место не et il вернусь. me redonnerait pas ma place. Вот. Но Да. когда, да, но когда война только Quand la началась, guerre a commencé, конечно, было bien sûr, страшно. c'était effrayant. Было такое чувство On непонимания avait un будущего sentiment и d'incompréhension dans le мысли, futur конечно, были мысли et il y avait des уехать. pensées de Но partir. потом как-то Puis потихоньку, après, peu à когда чуть-чуть peu, мы on s'est привыкли habitué un немножко, peu, on скажем peut так, dire ça comme ça. к этим, On s'est адаптировались, так будет правильнее. adapté, c'est plus correct. И вот пока здесь вот Et voilà, pour находимся. l'instant, on est resté ici. Да. Да. Значит, война Donc сильно la guerre изменила a вашу beaucoup changé жизнь votre или не vie ou pas очень? tellement? Конечно, война Bien очень sûr que сильно la guerre a изменила changé жизнь, ma да, vie, однозначно. c'est sans Я aucun doute. многое пересмотрела, как у себя в голове. Simplement, ce qui Да, passe dans ma tête, просто ситуация la поменялась situation a кардинально, changé de façon конечно. cardinale. Во-первых, En premier, все мои tous друзья, mes amis, все pratiquement практически tous sont уехали. partis. Было Ça a трудно, été сейчас difficile, уже je ne pouvais plus parler avec personne. поменялись полностью все обстоятельства. Toutes Комендантский час, Le все, couvre-feu, les alertes сейчас aériennes, le карантина, problème avec сейчас будет l'essence, avec сложнее, l'alimentation, условия по les работе. conditions de travail, Ну, в общем, все, что можно tout было, ce qui pouvait перевернулось ног на changer a голову. changé. И естественно, что опять Et bien sûr, naturellement, пришлось il a привыкать. fallu s'habituer à une nouvelle vie. Карантин внес изменения Il y a eu la коронавируса, quarantine потом avec le coronavirus и et вот ensuite так la вот в guerre. таком вот состоянии, да, Et voilà, пришлось, конечно. il a fallu s'adapter. Но в любом случае, Mais en я считаю, fait, что мне mais je жаловаться pense que je n'ai pas, потому что, il ne слава faut pas que je богу, me plaigne, почти parce que всю Dieu жизнь merci, потеряли tout le monde друзей, est en близких. vie. J'ai perdu des Ракета proches. попала в их дом, Il y a une bombe они qui est tombée погибли. sur une maison de mes Не amis. без Ils sont потерь, morts. к Moi, je n'ai сожалению, perdu personne но в целом я благодарна, et что все et так je suis есть, reconnaissante que c'est потому comme что ça. многие люди лишились вообще всего Parce qu'il y a полностью. beaucoup de gens qui ont Поэтому tout я не perdu. Donc, жалуюсь, je ne me plains pas. адаптируюсь, двигаюсь Je дальше. m'adapte, j'avance en И avant. что получается делать и что от меня зависит, Tout я ce qui делаю. dépend de moi, je vais le faire. Также, что будет дальше, Ce qui здесь sera dans le очень сильно futur, предсказывать в нашей dans le ситуации. futur, c'est difficile de le dire. On ne peut Да. pas faire de pronostics sur le Да, futur. да, да. Хорошо.
Значит, сейчас ваш поиск Donc en ce moment, votre recherche d'un mari, будущего мужа, у вас уже есть vous опыт avez déjà de наш l'expérience сайт avec notre или site через ou других d'autres сайтов sites по мужчин pour rencontrer des hommes à искать? У вас уже l'étranger? есть Vous опыт? avez de l'expérience? У меня через ваш À сайт travers votre именно site, такого только я недавно относительно je suis sur votre site, ça fait pas très поэтому longtemps. пока у меня такого Donc pour колоссального l'instant, je опыта n'ai pas нет. У d'expérience. меня был опыт много, очень Mais много j'avais de коммуникаций l'expérience через il y других a beaucoup сайтов, d'années опыт знакомства с avec американцами. des Américains. C'était il y a très longtemps. Вот. И опыт очень Très прекрасный, bonne очень хороший. expérience, Но мы mais пытались сложить j'avais essayé отношения. de Это было développer des давно, relations, где-то лет, mais c'était il y a très не longtemps, знаю, 8 peut-être назад, il y a 8 ans, уже, может peut-être plus больше. que 8 ans. Вот. Но немножко не получилось, Mais je потому n'ai что pas я eu de была résultat parce que студентка, j'étais étudiante, он уже хотел je ne детей, voulais и pas в тот d'enfants, момент, конечно, мы немножко не et сошлись évidemment, ça ne в fonctionnait pas au интересах. niveau des intérêts avec les Но hommes. остались в нормальных отношениях, слава богу. Mais maintenant, je За recherche что мне нравятся иностранцы, что une они relation более sérieuse. Je pense que понимающие, les étrangers, ils sont plus с ними compréhensifs. можно дружить, On даже peut если devenir отношения amis. не сложатся, Même они si la все relation равно ne se développe pas, on peut хорошие rester люди, хорошая amis. девушка. Вот это мне, конечно, тоже очень Et pour приятно. moi, c'est bien. Вот. Поэтому вот такой опыт был. Donc, j'ai eu de Поэтому я l'expérience. доверяю сайтам. Я Donc, знаю, je что fais на confiance à votre 100% site. можно познакомиться серьезно и выйти Je pense qu'on замуж. peut à Мы 100% уже trouver тоже une rencontre выходили sérieuse. замуж. J'ai des И copines qui se sont поэтому, mariées à конечно, l'étranger. когда мне предложили, я, в Et quand общем, on m'a решила, proposé de нужно s'inscrire chez vous, попробовать, je me почему suis dit нет. pourquoi pas essayer. У вас есть подруги, Ah, vous avez des которые copines вышли замуж за ukrainiennes qui se sont mariées иностранец avec des hommes в étrangers en Америке? Amérique? Да, Oui, да, в oui, en Америке. Amérique. В Америке. В En Европе, Europe, ну, у меня есть j'ai знакомые, des но мы так connaissances, не очень близко mais общаемся. on Ничего не communique pas могу tellement. сказать, как ее жизнь Je peux сложилась. pas Я dire ce знаю, qui s'est что она passé. вышла за границей в Европе замуж. А так у меня две Mais j'ai подруги, deux вот одна в copines qui sont Америке, en Amérique. одна уже очень давно Une, в ça fait déjà Америке, уже longtemps, где-то лет 9-10 назад, probablement 9 а ou 10 ans, одна относительно недавно, et une ну, года 3 qui назад. est là-bas depuis pas très Да, longtemps. близкая моя Des подруга, и copines она proches, очень-очень et elle довольна. est super contente. В общем, всё у нас Да, замечательно. почему она Pourquoi elle est довольна? Она contente? вам рассказывала о Elle vous своей a parlé de жизни sa там vie в en Америке? Amérique? Да, она, ну, во-первых, естественно, ей нравится, она любит своего En premier, bien мужа, sûr, это elle aime очень son mari, первостепенно, c'est потому la что в première Одессе она chose, жила тоже очень parce que хорошо. même à Odessa, ils avaient des très bonnes relations. Она выбирала не потому, что Elle l'a это choisi муж, не потому, pas что parce que это c'était l'Amérique, mais parce хороший человек. elle est tombée amoureuse de Вот, lui. и у них очень хорошие Et ils ont des très отношения, belles они друг друга relations, понимают, ils они se comprennent, работают, к ils чему-то travaillent стремятся, то ensemble, есть они, ils в ont des принципе, buts идут ensemble. наравне. Ils Это sont очень dans круто. une Да, relation если ты égalitaire. старше, Bien sûr, il est beaucoup plus âgé более-менее, qu'elle, mais в любом случае, уже после 30 ты vous не savez, чувствуешь après такой 30 ans, on разницы. ne sent plus les Даже если différences мужчине там d'âge. за 50, уже как-то Même si l'homme a plus нормально. de 50 ans, c'est Вот, normal. поэтому, в принципе, да, она довольна. Donc en principe, elle est Он contente. принял ее собаку, Il a и accepté собака son стоит, chien, elle est allée avec son все chien. у них хорошо. Tout va bien. Вот, и она говорит, назад Et elle возвращаться ne не veut pas хочет. revenir en Он arrière. приезжал сюда, он знакомился Il с est этими venu мужчинами, ici, il a fait хотя были connaissance avec ses близкие parents. с Même si области, ses parents sont à la даже campagne, деревня. Тем не менее, он поехал в il est allé à la деревню, campagne pour познакомился, rencontrer les они сели, parents de ma и copine. она очень-очень Et elle est довольна. vraiment contente. Да, они разные, да, Oui, ils есть sont моменты, différents, bien да, sûr, il y a des но moments. в принципе они она характером сильнее, чем Et он, elle a plus de так caractère que скажем, lui, on она peut за всех dire, строит, но он ее mais il любит. l'aime. В принципе, у них все очень Mais хорошо. entre eux, tout va bien. Вот так. Да, вы сказали, что после Vous avez dit 30 qu'après 30 ans, разница по la différence возрасте d'âge не ne se sent plus чувствуется с avec un мужчиной. homme? Да, это Oui, c'est так. comme ça. И когда мне было там Quand j'avais 22, 22 ans там мужчине et que l'homme 50, avait 50 все ans, равно оно немножко alors là, la ощущается. différence d'âge se Были sent. моменты, Il y a да, des особенно moments, когда человек хочет семью, surtout quand lui veut une famille, детка, toi tu es хочет encore étudiante, alors là, ça se sent. Когда уже тебе 30, Mais quand tu as уже 30 ans, если мужчине et 50, que même тебе si уже l'homme a это plus de вообще не 50, интересно. tu ne То sens есть pas это du уже tout так la как-то... différence d'âge. Ну, ты сама понимаешь, что тебе уже Tu 30. comprends déjà que tu as 30 ans, И, в общем, уже не важно, сколько et c'est мужчине, pas главное, что important вам вместе quel âge a комфортно, l'homme. что вы Ce qui est important, c'est que ce понимаете, soit и у вас уже confortable. две цели. То есть здесь по-любому уже гулять не Bien хочется, sûr, on ne veut plus хочется... sortir Ну, à мне mon тоже âge. не сильно хотелось гулять, просто Même à я 20 ans, je voulais pas beaucoup просчитывала sortir. J'étais plus карьеру, orienté carrière, je телевидение, travaillais à la мне было télé. интересно вот такое J'avais des intérêts активная très образ actifs, жизни. j'avais un mode de vie Сейчас très я уже на actif. телевидении не работаю много Maintenant, лет, je ne travaille plus и à la тоже télé, хорошо. et ça, c'est bien. Вот что так сложилось. Поэтому да, сейчас уже, конечно, хочется Maintenant, семью. je voudrais une Тем более с famille. войной
Et bien sûr, avec la guerre, j'ai remarqué qu'il y a beaucoup de femmes et d'hommes qui ont changé d'idée. Avec le couvre-feu ici, à minuit, il faut être à la maison. Donc, si vous n'avez pas de famille, c'est pas tellement agréable parce que tu peux pas sortir, tu peux pas rencontrer à cause du couvre-feu. Voilà, de ça, donc, c'est mieux d'être en famille. Да. C'est plus agréable. Да, вчера одна женщина мне Oui, hier, il y a сказала, une что, femme qui m'a dit que после après que войны la guerre a ребенок commencé, elle a более compris семья que стала la важнее, famille était чем plus importante pour elle par rapport à avant la guerre. Да. И у вас есть Est-ce que vous avez des определенные critères критерии définis мужчины? pour un homme? Например, не знаю, Par exemple, le статус, statut, страна, le pays. как вы чувствуете, что Comment vous это ваш sentez que c'est мужчина votre homme или не ваш ou que ce мужчина? n'est pas votre homme? Ну, если внешне Si или l'aspect ну, physique как бы мне extérieur, сложно сказать по статусу, c'est difficile de потому что dire у le меня statut отношения были с разными parce que j'ai eu des мужчинами, relations да, avec всегда différents types ухаживали, d'hommes, да, то есть не то, что мы там жили вместе со всеми, нет. mais Но j'ai когда, pas eu de vie предположим, commune. даже ухаживали разные мужчины, то есть я понимаю, что Mais статус j'ai это compris que такой le вопрос statut d'un homme, сомнительный. Сегодня c'est un денег critère есть, завтра денег нет. То есть важно, чтобы négligeable parce человек qu'un jour il peut прекрасно avoir работал, d'argent et le чтобы он lendemain работал, il en a plus. C'est и important qu'il ait du чтобы travail, он qu'il soit не actif, сидел на qu'il soit pas месте, чтобы у него было fainéant, много qu'il ait beaucoup идей, d'idées, он все время за что-то хватался, qu'il что он s'accroche не toujours мог à quelque chose, зарабатывать. qu'il veut faire Вот такой des мужчина projets. это прям вот надежный, Un да, homme то есть это fiable, плечо, можно быть une уверенным, épaule что не solide, получится в одном, он пойдет в другое. et Вот pas здесь qu'il change tout le temps я d'idées, спокойна que была. je sois calme sur ses Вот, чтобы был intentions. щедрый, понятное Qu'il дело. soit Я généreux. щедрая, Moi, je suis покупать généreuse, je gagne de всегда l'argent et je fais подарки, toujours des cadeaux. ухаживать тоже за J'aime bien faire мужчиной, des это cadeaux à mon homme et нормально. c'est normal. И на день рождения, на любые праздники, Pour если la ему fête нужны anniversaire, вещи, он ленится себе купить или не s'il a хочет besoin покупать. То d'affaires, есть это je vais вообще lui не acheter, c'est проблема. vraiment pas un problème. Вот. Поэтому я хочу к себе такого Donc, je veux des отношения. relations comme Чтобы ça. любил Qu'il aime женщину, les это animaux, очень très важно, потому important, что я еще parce que как je suis волонтер bénévole, помогаю j'aide женщинам, les и мне animaux. это очень Pour moi, c'est важно. très И important я всегда et je смотрю regarde уже toujours. с возрастом, это не пришло сразу, но с возрастом Avec уже l'âge, j'ai стала compris que задавать вопросы мужчинам, je, как je они demande с toujours à животными. l'homme То есть у меня quelle est sa собака, relation avec les animaux. Moi, j'ai и un я chien очень хочу, чтобы мужчина тоже et je понимал, veux что это absolument que справедливо, l'homme aime и les если chiens et ему les animaux. помочь в чем-то, спасти какое-то Moi, je veux животное, sauver les чтобы это animaux было нормально, и он мне в et этом je veux qu'il помогал. m'aide Очень là-dedans. C'est важно très для important меня. pour moi. Вот, чтобы был Qu'il веселый, soit ну, joyeux, доброе gentil, такое. Ну, хотел Мгм. детей, qu'il veuille des enfants. хотел детей, но тоже тут такой момент, Mais aussi là, у меня je детей n'ai нет, pas d'enfants, да, но я хочу mais je детей. voudrais avoir des То есть, enfants. конечно, если пока я не Pour готова, l'instant, ну je да, suis pas сейчас prête à немножко avoir не des знаю, enfants надо tout de быть suite, ребенком. То есть пару Мгм. лет mais dans quelques années, пока не рожать je serai ребенка, prête à avoir des но enfants. хочется, чтобы мужчина был Je честный, voudrais que да, l'homme и soit чтобы honnête. если он не хочет, то не S'il ne хочет, veut хотя я pas, уверена, il n'en veut что pas, со mais je suis мной certaine qu'avec moi, через avec le temps, постепенно мужчина il va захочет vouloir avoir un ребенка. enfant. Просто нужно встретить нужную женщину, поэтому это так. Moi, je suis comme Чтобы ça. хотел детей, Qu'il ну veuille и, avoir в des enfants, принципе, чтобы мы могли друг другу qu'on доверять, puisse se faire давать confiance et qu'on свободу. se То есть, fasse, если я занимаюсь donne de la моделью, liberté. Donc, si je suis он не modèle, il ne ограничивает. doit pas me Если он limiter. любит с друзьями S'il пойти veut aller на faire la рыбалку pêche avec ses amis или там на ou alors à охоту, la chasse, чтобы я доверяла que je lui ему, fasse то confiance есть et je ne le ограничения, хоть и restreigne очень pas ses красивое, libertés. но ограничения Même si я je suis très могу jalouse, как бы снимать je и suis capable делать из себя de фаворит. lui laisser sa Но liberté. очень Oui, ревнивый, je suis поэтому très вот такой jalouse. момент. Я не отношусь плохо к ревнивым Je ne мужчинам, я suis, нормально к этому отношусь, j'accepte les hommes qui но sont нужно jaloux, все равно mais il договариваться faut en и parler. находить как бы точки Il faut qu'on trouve un point соприкосновения. de compromis entre nous deux. Да. Вы Да, сказали, Vous avez dit que vous étiez très jalouse, ревнивая, très да? jalouse. Мгм. да, правда. Oui, oui, c'est vrai, c'est vrai. Это я скрывать Je ne vais буду. pas le Это cacher. я всегда говорю сразу, потому что, да, есть Oui, такое. c'est comme ça avec moi. Ну, если вы Si vous ревнивая, êtes jalouse, ревнивая, это значит, что ça вы veut dire que любите vous aimez votre homme. мужчина. Да? Да, да, Oui, я Да. тоже считаю, что это oui, потому. c'est pour cela. Это не про неуверенность в C'est себе, pas un это manque de просто потому, что confiance, я люблю и, ну, и parce que je переживаю. m'inquiète. Да. Э, да, тут написано в ваш Oui, c'est профиль, écrit dans что votre у вас profil есть que vous avez собака un chien, Спиц, un Spitz, Спиц, Шпиц, Spitz Тайзен, Tyson, Тайзен, тай. да? Мгм. Да, как comme le боксер. boxeur.
как боксер, да. Окей. И какие ваши хобби Quels sont vos вы hobbies? Qu'est-ce que vous делаете aimez faire dans votre temps libre? в свободное время? Я вот спасаю Je животных, sauve les это animaux. хобби, C'est pas un это hobby, то, что я mais c'est делаю ce que je каждый fais день, dans mon temps когда libre, quand j'ai есть du temps силы. Это libre. прям вот езжу по Je приютам vais dans les и endroits, вперед кормлю, la гуляю, SPCA, ищу дом, в общем, je стараюсь cherche un abri pour les animaux, тратить время. je leur consacre tout mon temps. Спорт это Le понятно, я sport, c'est в прошлом évident. профессиональная Je suis спортсменка, une более ancienne 10 sportman занималась 10 лет, professionnelle. вот, J'en и ai fait сейчас pendant хожу 10 ans, просто в спортзал, athlétisme. Je vais à la salle de sport, j'aime aller à la salle de sport, в режиме. Но я не mais je ne suis фанатик pas une такого, fanatique. что я там питаюсь только правильно, Je ne нет. veux pas dire que j'ai un Но régime да, я фигуру strict, поддерживаю. mais je fais attention à ce que je И mange. что еще из хобби Et aussi, такое? j'ai un hobby, Да, наверное, ничего, просто могу в салоны походить simplement, je peux aller dans les salons de да beauté. и все, готовлю Je хорошо, cuisine bien, ничего такого прям, rien de ну, spécial. пою Je плохо, chante mal. танцую нормально, Non, je chante bien, нормально. Да. normalement. Да, в салон красоты Oui, les salons de beauté. очень много Il y a beaucoup de femmes ukrainiennes украинские женщины, которые qui умеют savent работать travailler в manucure, pédicure, парикмахер, стилист, coiffeuse. они очень Elles быстро trouvent найдут facilement du работу travail à за l'étranger границей, потому что parce que, у них уровень parce que leur выше, niveau чем est в supérieur западных странах. au niveau de... 100%. Oui, c'est à 100%. Согласна. Oui, je suis Да. d'accord. Да. Это так. C'est comme ça. Окей. Еще такие D'accord. вопросы. Encore У une вас, question. есть права Vous avez на un permis de conduire? водительские Vous savez права? conduire une machine? Une Да, у меня voiture? машина Oui, j'ai une есть. voiture. Я Да? вожу. Oui, je Я conduis. права получила в 18 J'ai eu лет, mon permis à 18 ans. и где-то в 20 у меня появилась Et à 20 ans, машина. j'ai eu ma première voiture. И я вот, сколько мне, 30 лет, J'ai 3 ans. я до сих пор, Et depuis ce да, temps-là, je conduis. вот, машину вожу без Je проблем, conduis sans всё, problème. ну, достаточно хорошо. За границей, правда, не À l'étranger, j'ai pas особо, conduit, ну, я думаю, это не mais je составит pense que труда. c'est pas un problème. Мгм. Ну, Окей. конечно. И вы уже путешествовали Vous avez déjà voyagé en Europe? Да, я много Oui, где j'ai voyagé путешествовала, очень beaucoup. много где Il y a beaucoup была, d'endroits que j'ai вот, visités. и в Европе, и в En Америке Europe, en была, Amérique, и на островах летала, en в общем, где Australie, только, и в Китае en я была, где Chine. только не была. Je suis allé partout. Поэтому, в принципе, я Je адаптирована, suis capable de понимаю m'adapter. примерно, где какие Je люди comprends la живут, mentalité des gens selon поэтому l'endroit où ils так, vivent. чтобы я прям знала, где я хочу жить, Je ne peux pas dire que нет. je sais où je Ну, veux это aller всё vivre, mais зависит от ça dépend мужчины, de l'homme que je vais рядом. rencontrer. Потому что сама ехать и куда-то жить не вижу Parce que смысла. moi, А partir если seul встречу quelque себя, part, это ça n'a да. pas de sens. Mais si c'est dans une famille, c'est autre chose. В Канаде не А, была. Au Canada, je suis pas allé. да. Значит, у вас много опыт Ah, vous касается avez beaucoup разницы по d'expérience sur les менталитету différences de в разных mentalité dans странах les и différents в pays сравнении с en comparaison Украиной. avec l'Ukraine. Да, Oui, да, все правда. oui, c'est vrai. Окей. В Китае Vous êtes allé en да? Chine? Да, в Пекине Oui, j'étais à была. Pékin. Да? Была. Отдыхать En или vacances ou pour le travail? по работе? У меня подружка J'ai у une нас copine в Одессе à есть Odessa. большой рынок. Elle a un grand marché. Il y a, Одежда, в общем, там все. il y a 7 kilomètres. И она Elle vend des на habits. контейнерах, где она торгует. Elle, И elle она est всегда vendeuse. возила товар. Et elle achète И les affaires en Chine. полетели со Elle мной m'a dit, все, viens avec moi, что tu я te reposeras. закуплю там Là-bas, то, j'achète то, les то. habits. Je suis allé avec Купила elle. вещей, Bien конечно, sûr, j'ai acheté des choses là-bas. 3 рубля. Ça coûtait pas cher. Да. Да. Хорошие экскурсии. On a fait des посетили, excursions на touristiques. стену китайскую пошли. В On a общем, visité un peu la мне Chine. J'ai понравилось, beaucoup aimé. очень понравилось. Конечно, мне бы хотелось еще в Японию, J'aimerais bien aller au Japon. но это прям такая пока C'est un мечта. rêve pour moi. Но я думаю, что Mais je pense придет qu'un время, jour, и j'irai au я Japon. Вот. Да, в Китае, да. La Chine, c'est Интересно, много intéressant. Vous avez beaucoup путешествовали. voyagé. Это хорошо. C'est bien. Да, да. Окей. Ok. Значит, Pour moi, для меня это pour moi, c'est всё. tout. Спасибо Merci большое. beaucoup. Это видео очень Cette помогает, vidéo vraiment потому est что мы лучше intéressante parce узнаем, qu'on кто sait вы. qui vous êtes. Это намного еще лучше, Bien, чем bien mieux que les photographies. Хорошо. Parfait. Да, Спасибо. значит, Merci à vous. хорошо, я буду Je termine.